По Когда по пунктам каждого. Первый пункт. Наладжение оперативного облика в литиевого медзаклада. Кто за? Включить его Рекомендация.

я поиграю. Оперативное оприлюднение залишки в ліків и медзасобів в коммунальных медзакладах, на стендах та Что люди подняли очень важный вопрос это бюджетная медикамента. Как они подняли, хорошо или плохо справились с этой работой, хорошо или плохо написали рекомендации. Это уже будет рассуждать исполнительная служба нашего города. Потому что нет положения рабочей группы, в котором написано, что мы за все рекомендации должны голосовать. И на сегодняшний момент, вот здесь, это происходит абсурдно. Потому что люди, которые сегодня э, задействованы в этом вопросе, они никак не могут голосовать согласно статье вы знаете, Сергей Семенович, я знаю, мне, вы говорите чушь. И оно мне скажет положение этих общественных слушателей. И я достаю тогда я достаю и... Я сейчас начну читать его вот все. И, я его на группе читала раз 25. Нам сниму. читали уже, я вам хочу сказать, сейчас мы будем прослушивать. И поэтому это, эти рекомендации. Давайте примем список. А исполнительная служба... Ну,